Україна сьогодні весь світ відзначає міжнародний день відмови від куріння. Виявляється, Україна має деякі успіхи за кількістю курців, перемістилася з 4-го місця на 29 те Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Що допоможе покинути сигарети? Як відновиться організм за тиждень, місяць, рік після відмови від куріння? Як же забути про тютюн раз і назавжди? Власним досвідом поділиться митець, який позбувся згубної звички в студії художник Сергій Полярков. Доброго ранку. Когда вы пристрастились к этой привычке и когда покинули ее? А, значит, я начал курить где-то лет, я думаю, примерно в 16-17, бросил я где-то 24-25, как и все люди, которые начали курить, курить я начал с дуру, потому что другой причиной, ну, для того, чтобы начинать курить, хотя я знаю пару прецедентов, например, Виктор Пензенок, которые начали курить в 30 лет, но они сами не могут прокомментировать зачем. Я могу рассказать, как я бросил курить. Однажды вечером я пришел домой, я забыл, что я подарил пачку сигарет, что была дома моим знакомым, и мне надо было закончить в номер в газету срочно работу простую, интересную, быстро. Я был уверен, что я с этим справлюсь, я, а... и тут я понял, что мне без вот этой мерзости реально ну не прет, ну, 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 ну хочу. И тут я вот четко я понял, что мне это мешает. То есть из-за. Из вот, э, и, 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 я пошел на улицу, я стрельнул две примы, порезал их ножницами пополам, и закончил работу. И на следующий день, с утра, я позвонил всем своим знакомым и сказал, что я бросил курить. Потому что если я всем сказал, что я бросил курить. Ну как я буду выглядеть, если я опять начну? Но ну, я же не фуфло. Mm -hmm. Mm -hmm. То есть, если все, я всем сказал, то есть это меня принципиально отличает от наших политиков. Они говорят, забывают. Если я сказал, что я бросил курить, я же не украинский mm -hmm. политик. Ну, да, я головная, так, я кодекс отвечаю кодекс. за. Да, я все-таки художник, а не политик. Я на этом настаиваю. Я сказал, что я бросил курить. Значит, я бросил курить. Для тех, кто еще курит, я хочу напомнить вам, родные, что Бернард Шоу сказал про вас очень хорошо: сигарета. Це така маленька біленька паличка, у которой з однієї сторони оганьок, а з другой сторони дурак. Давайте швиденько да. про переваги відмови від коріння. Все таки ще раз переконаємо глядачів, що Першу чергу поліпшиться кровообіг, легше працювати з серцю, знижується загроза розвитку раку, відновлюються легені і додається енергії. Як ви сказали, що можливо навіть легше жити стає правильно? Да, і ви ще не травите ваших близьких, тому що пасивне курення приносить часто більше вреда, ніж активне. І тому, якщо хтось до то Сталіну, куряв, і так далі, знаєте, вони дійсно іскрені не знали, що курить вредно і глупо. ми знаємо, то нам всім, хто ще курить, потрібно бросати. А от ж, як переконати один одного своїх близьких? Давайте послухаємо, що на це думають кияни, як вони переконують своїх близьких. Ой, ребята, бросайте курить. По собственному опыту говорю, жизнь изменится кардинально в лучшую сторону. Це зараз вже не модно. Громада не дуже прошу ваш, вас. по, мы, занимаем первое место по, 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 по Так и действительно хочет выжить. И это здоровых и счастливых детей. У меня муж поспорил с ребенком. Ребенок отказался есть вредные продукты, а муж сказал, я брошу курить. Вот у меня муж не курит, ребенок не ест вредные продукты. Надеемся, что будем жить долго и счастливо. Курение, ему дает много чего на легене, на мозг, начиная с гортани. Горло, закінчуючи кінечності ног, бо немає такої, знаєте, циркуляції крові в ногах, а потім ще паморочно в голові. Я курила, я роботу в театрі, так сложилось. И вдруг, понимаете, да, у меня детки появились, и мне было страшно, страшно со стороны смотреть на курящую женщину, страшно, что мои дети будут э, смотреть и брать с меня пример ради детей и для своего здоровья это страшно, надо бросить курить. Ну, я думаю, що сильным аргументом був цей мужик, який сказав про кінечності ног. Так, да, ну хоча для більшості людей все-таки потрібні допоміжні методи. Це ті самі електронні сигарети, жувальні спеціальні і жуйки, і пластирі для відмови від тютюну, прийом бадів, навіть голковколювання, різні дихальні гімнастики. з ну, цього вважаєте взагалі дієвим. Знаєте, якщо человек хоче бросить курити, единственное, єдине желание. Вот все человек легко добьется всего того, что он на самом деле хочет. Если человек не хочет бросить курить, он не хочет по-настоящему. Если хочет, любой аргумент из вами перечисленных сработает. Вопрос в том, что есть люди безвольные, люди, которые не распоряжаются своей судьбой, лузеры. Лузеры курить не могут бросить. Победители бросают курить. Чьи секреты, кстати, перемосты? Но ну, надо во всех своих удачах обвинять обстоятельства, во всех неудачах обвинять себя, всегда приходить вовремя. Кстати, я, на эф... я, я, я пришел за полчаса до эфира, вы обратили да, внимание, да. я никогда никуда не опаздываю. То есть и главный рецепт, вот пункт в моем рецепте успеха, он, к сожалению, не подходит большинству. С вечера не набухаться. Ну, кто-то считает, что если кинуть курить, то загострятся хронические недуги. Как вы считаете? Ну, врачи вообще говорят, что это касается только людей в возрасте, которые курили 50 угу. лет. Вот он там в 20 начал, ему сейчас 70 с чем-то. Да, действительно, в, когда вам восьмой десяток, то резко бросать курить, возможно, вам не стоит. А вы как-то по-иншему себя стали чувствовать? Вот самое физично. Вы знаете, для меня, наверное, было не маленький, моральное удовольствие, потому что ну, вот я всегда люблю вот чего-то добиваться. А это классно чего-то добиться. Вот э, как бы вот, э, вот, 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 ты понимаешь, что ты круче. Вот они не могут. Вот, вот, вот я такая, знаете, такая, толпа фуфла. А я реально по жизни их всех сделал. Они не могут, а я могу. Я красавец, а они какашки. А вот. чему большинство людей вважает, если кинуть курить, то наберут вагу? У вас не было такого же самого? Ну, я думаю, что в этом есть как бы доля правды. Но если вы уже бросаете курить, то в принципе держите себя в руках и дальше, потому что э, действительно люди э, у людей улучшается аппетит. Но мне кажется, что нужно обязательно э, поедновать mm -hmm. вот все-таки здоровое питание с бросанием курить. Разве уже бросили курить, так и питайтесь нормально. Короче, еще до, до в целом. Цигарки радят заменювати молочными продуктами, пить воду постоянно, есть э, лишь овощи и фрукты. Как вы ставитесь до этого? Вы изменивали харчевание? А, честно говоря, я, так, я тем не переймался, потому что вот я просто бросил курить и все. Там был один телезритель, который сказал, что ваша жизнь изменится к лучшему. Это правда. Ваша жизнь, я по себе знаю, действительно изменится к лучшему. Да, неделю, две, три у вас будет чувство дискомфорта, но поверьте мне, те года комфорта они того стоят кстати для для огромного количества зрителей если вы просто посчитаете какую сумму денег вы сэкономите угу. они останутся в семье вы купите детям игрушки какие-то продукты поедете куда-то отдыхать если вы просто вот математически это дело обосновите себе возможно кому то и это будет легче вы просто сядьте и Представьте, включите воображение, как много вы от этого получите, вы и ваши близкие. И самое главное, самое ужасное, что люди у нас очень часто курят в общественных местах, абсолютно плюя на желание или нежелания окружающих. Нигде в мире в общественных местах, в ресторанах нет этого беспредела, как у нас табачного дыма. Люди приходят в ресторан с детьми, достают сигареты. Ну, слушайте, это да, варварство. Вот, вот просто курить в присутствии не курящих, это варварство. Скажите, а вы раховали то, листах... что вы выиграли, когда кинуты курили? Кинули, кинули курить. Знаете, для меня, наверное, вот моральный выигрыш от того, что я смог, это вам еще добавит уверенности в себе, кстати. Если вы сможете, ну, ну классно, вот что-то взять и сделать. Ноль затрат, и вы всем говорите, что у вас железная сила воли, и вы хозяин своей жизни. Элементарно. Раз, бросил, и всем доказали, что вы реально распоряжаете своей жизнью. Сергей, а творчесть? изменилась я ну вообще про живых людей говорить творчество, это не очень правильно потому что творчество или не творчество покажет время да но конечно это помогает во всем ну и потом извините девушки ну вообще вот, ну как бы ну, ну З з девушкой, это вы, з пепелі сильно уменьшаете свои шанси ну во всяком случае, ті, хто їх ищет. Ну дякую, що ви завітали до нас. Я Спасибо вам бажаю, вам. щоб ви завжди залишались таким енергією. Він же буйно буйнопомішаним. Здоровим. Думаю, що всі тепер кинуть курити точно. Об'язаний. Доброго вам ранку І вам. Доброго ранку і гарного дня. Дякую про те, як забути про сигарети. Ми говорили із Сергієм Поярковим. Діліться з нами власними рекомендаціями, пропонуйте теми до обговорення. Адреса на екрані. Далі рубрика Знайди себе невдовзі. Мультфільм для всієї родини.